Он должен быть ну, состоявшимся, скажем так. Он должен э, понимать, для чего он сюда пришел, почему он сюда пришел. Э -э, психологически подготовленный. То есть это уже человек, который что-то имеет в жизни, что-то знает, что ну, не ребенок, который пришел. Вызвали в армию, его забрали, он ничего не знает, и от выстрела там какого-то там автомата или пистолета он передергивает. Это, конечно, нельзя. Это еще нужно время этому человеку на подготовку. На это. С учетом того, что здесь э, добровольцы, ребята, то большую часть той работы, которую в армии должны проводить психологи, они как бы сами фактически уже прошли. Сами для себя сделали выбор, они сами психологически себя подготовили. Люди, которые пришли в добровольческие батальоны, вот, они уже, по сути, сделали один из подвигов. Они перешагнули через инстинкт самосохранения. Вот, это дорого стоит. Это не деньги, это не какая-то еще мотивация, там, власть, еще чего-то, там, как вот, у большинства, вот, получить корочку, там, и почувствовать себя, там, всесильным, да, вот, что мы наблюдаем довольно часто вот, в Министерстве внутренних дел. Вот, это сугубо желание защитить свою землю, и это... В принципе, нормальное желание для любого настоящего мужчины. Ничего хорошего на войне нет. Лучше жить в мире и в счастье. Вот так. Но мы, у нас нет выбора. Нас хотят просто изгнать с нашей земли, просто-напросто, и все. И главное, те люди, которые, собственно говоря, позиционировали себя как братьями, понимаете, то это еще вдвойне хуже. Вот mm -hmm. так. У меня уже довольно-таки солидный возраст в сравнении с этими парнями, которые… Но я себя чувствую хорошо, я чувствую, я умею держать оружие в руках. И я помогу, бы. я думаю, мой вклад будет весомый в общее дело. Вот так. Так что все мы патриоты, и мы за свою свободную Украину. Так, неважно, не на каком языке говорим, какой мы национальности, понимаете. Потому что есть русские у нас, есть донецкие, есть украинцы, есть татары, есть чеченцы. Кто только есть, все честные люди здесь. Поранили мого товариша, який сум був мінометний обстріл, і його поранило пасков'я. Я зрозумів, що далі, якщо вже мої друзі, там, якщо вони вже, слава Богу, не він отримують поранення, то прийшла й моя черга прислужитися батьківщині. не прислужитися, а допомогти бо в мене. Така, мабуть, карма, коли на, на революції на, на Майдані були якісь суттєве загострення. Моя дружина виганяла, казала, йди на Майдан, що там все владналося. От Я приходив і все одразу ставало добре. Вона казала, і коли прийнявся рішення, сказала, ну значить швидко все це закінчиться. Я дуже сподіваюсь на Божу допомогу в цьому плані. Сподіваюся, це закінчиться. Я покажу, яке підняється. Сидішся в лодку. <Cole> <свист2> и вот так начинают вести <реш acted> <и> больше ничего. Весло есть, весло. Это если я comprar. начну с него стрелять, мне затвора в лоб может вылететь. Крышка просто вот. Просто автомат собран из запчастей разных <coughs> автоматов, других. Цевьё поменяно, приклад от другого, он не подходит. Вот зазоры В оружии не бывает зазоров. Там все четко подогнано до микронов. Ты взять его даже в руку, вот. Вы тримали автомат? От ну потримайте, от що він себе представляє. Значит, якщо вам зараз все, потрібна дешева сенсація, велкам. Так яка Утаска. дешева сенсація? Утаска. У людей немає зброї. Люди відправляються на війну, у них да немає зброї. Да у вас то, окуляри у є, дорогого да, бренду, тактичні, да, півтори знає, тисячі да, гривень коштують, а вони знає, босі знає, ходять. Знаєте, хто мені дав ці окуляри? Командир батальйону Київ два. Зараз да, приносите, Ви приносите, були в банку, Да, Давайте я не буде відповідати на ті так, питання. Навіщо вам тактичні які окуляри, які не якщо не ви не були? Вислухайте мене, того. шановний колега, буде такі калі. Давайте не будемо. Ну, я вам теж не колега. колега. Я колега. Не будемо. Боже. Я не буду відповідати Боже. на ті питання, які вважають не потрібно відповідати. Дивіться, якщо зброя надається старих, стара зброя старих категорій, якщо вона не працездатна, її просто здають назад, і ніхто з нею в АТО не поїде. Там зараз на сьогоднішній день в АТО знаходяться кілька наших батальйонів. Від них жодних нарікань щодо якості зброї, з якої вони туди виїхали, немає. Я б собі такий автомат не то, що не взяв, я б його викинув сразу. Навіть не віджимав би такий себе. Я тут на должності інструктора по та фізичній підготовці, якщо я не ошибаюсь. Да, поэтому я учу. Если эти не звильнят, то за автомат меня убьют. Руководство милиции. Учу молодежь. Гоняем их тут, по этому самому. Стрелять, двигаться, перемещаться. Что вообще в бою делать, куда текать? И за кого прятаться, потому что в реальной обстановке это все очень страшно. И... Надо, Надо хоть понимать, понимать, куда тебе деваться, ничего. когда начнется. Чтобы не растеряться. Чтобы, да, Главное не растеряться. Если ты растеряешься, а все, ты шок, труп. А если не растеряешься, будешь четко бежать. выполнять хотя бы какую-то работу, которую ты помнишь, или которая тебя с автоматизмом придет. То можешь выжить. Пане расскажите, что это было? Это было импровизированное освобождение заложника, в качестве которого я находился заложником. Меня практически освободили без потерь. Ну, арбуз меня, конечно, обрызгал. Один и частично второй. Второй тоже сразу разбили, но он почему-то сзади кусок арбуза вырвался, а спереди он остался практически невредимым. Это не отстреляли арбузы. Мы сами по себе живем, сами вооружаемся, сами учимся воевать, сами обмандируемся, все сами. У нас только есть удостоверение, которое нам выдали за хозяйственные кошки, за казенные кошки. И все. Ну и автоматы какие-то, ведро ну, патронов, да? Да, автоматы и ведро патронов, автоматы, которые свой ресурс израсходовали еще в прошлом веке. Вот. Ну что ну, ж делать? Ну Такое нам в Будем и таким воевать. Mm -hmm. Но ну, в принципе, обещают же, что в АТО никто mm -hmm. с поломанным автоматом не поедет. Вы знаете, вот эти все обещания по поводу поломанных автоматов, уже же не в автомате дело. Дело в качестве оружия и дело в... В том, какое это оружие. То есть мы, извините, не можем воевать против автоматического гранатомета, который дальность поражения, покрытия там, по площадям около двух километров, каким-то старым автоматом, которым на 300 метров, и то очень, очень тяжело, очень высокоподготовленный стрелок может вот ним расстрелять на 300 метров. Поэтому о каком же качестве войны тут идет речь? Ты можешь воевать тогда, когда ты с кем ты видишь, с кем воюешь. Когда ты не видишь, с кем ты воюешь, это не война, это так. Пытаться убежать там, от этих гранат на тебя сыпящихся или мин. Это не война, это по-другому называется. Так на что вы разраховываете? Мы на свое умение, везение и желание победить.